Ce matin-là, je me réveille en apprenant que la Russie envahit l'Ukraine. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Sur les réseaux sociaux, je vois Kiev sous les premières bombes. C'était le 24 février. J'éclate en sanglots. Comment continuer à vivre normalement alors que mon pays attaque son voisin? Réagis en vrai cinéaste, me dit mon compagnon. Prends ta caméra et filme. Je peux me voir. La technologie est arrivée au point où je peux me voir moi-même. Je commence à tourner ce documentaire avec ma propre caméra. Parfois, j'utilise mon smartphone. Sans aucune autorisation officielle pour filmer, je dois à tout prix éviter d'attirer l'attention et garder l'anonymat le plus strict. Le soir de ce 24 février 2022, je suis déjà dans le centre de Saint-Pétersbourg pour filmer une manifestation contre la guerre. Je suis très nerveuse. Chez nous, les protestations s'accompagnent généralement d'arrestations musclées. Ce soir-là, je fais face aux forces spéciales et à des centaines de policiers anti-émeutes. Environ 2000 personnes sont rassemblées dans le centre de Saint-Pétersbourg. 493 d'entre elles seront placées en détention. C'est le chiffre publié par une ONG indépendante qui lutte contre les persécutions politiques du régime. Si mon film veut montrer la réalité de l'état d'esprit des gens suite à l'entrée en guerre de mon pays, il faut m'échapper des grandes villes pour partir à la rencontre de la Russie ordinaire. Je décide donc de quitter Saint-Pétersbourg pour me rendre dans ma ville natale. C'est une petite ville qui ressemble à tant d'autres, typique de l'ère post-soviétique dans la région de Tver. Ici, la pauvreté et la morosité sont tellement ancrées dans le quotidien que les habitants ne s'en rendent même plus compte. À la première occasion, les jeunes partent étudier à Moscou ou à Saint-Pétersbourg. Les autres survivent avec de petits boulots. Beaucoup d'entre eux s'engagent dans l'armée qui propose de meilleurs salaires.
Je reprends d'abord contact avec Valentina, mon amie d'enfance. Nous nous sommes perdus de vue en allant étudier chacune dans des villes différentes. Valentina m'a annoncé qu'elle s'est mariée avec un soldat, Alexei. À partir du mois de mars, ils acceptent de me rencontrer régulièrement pour me confier leurs sentiments sur cette guerre. Mais à une condition. Rester anonyme. Leur témoignage pourrait les mettre en danger, voire même les envoyer en prison. Alexei est sous contrat avec l'armée depuis plusieurs années. Il est souvent envoyé en mission, mais ne l'a jamais encore été dans une zone de conflit. Quelques semaines avant le début de l'invasion, il est déplacé en Biélorussie pour un entraînement militaire. Il ignore à ce moment-là que c'est la dernière étape avant que son régiment n'envahisse l'Ukraine. Здесь есть еще ключевой момент. Он сам тоже его озвучивал. Было бы хорошо, если бы он это сказал сам на камеру. Ну ладно, скажу я за него. Он шел в армию защищать родину, а не нападать на другие страны. Это ключевое. То есть он понимает, ему в первые дни было стыдно. И он это озвучивал. Не стыдно, что я здесь. Наша съемочная группа эксклюзивно из населенного пункта в 40 километрах. Chaque fois que je lui rends visite, Valentina est scotchée aux informations sur la guerre, comme la plupart des Russes. Les médias déversent un flux continu de nouveaux reportages. Elle ne peut s'empêcher de noter toutes les fausses nouvelles diffusées par la propagande et qui contrastent avec ce que raconte Alexei directement depuis le front en Ukraine. Да, очень классно показывать войну, не показать ни одной техники в городе, в поселке, точнее, ни одного намека на то, что там хоть какие-то боевые действия велись. Назвать это все возле Киева без каких-либо доказательств, не знаю, хотя бы сфоткали название населенного пункта, в конце концов, я не знаю. Ну, хоть что-то должно быть. Как можно показывать, что украинцы к этому положительно относятся. Просто, ну, они, по сути дела, говорят, да, эти ребята пришли, взяли воду, уехали, не мародерствовали. Нет никакой оценки, никто не говорит ребятам из России спасибо за освобождение, даже на этих кадрах. Но в любом случае до армии пытаются донести информацию именно в том виде, в каком ее преподносят на условном Первом канале. То есть есть вот эта история с пропагандой. И то, что говорили изначально, что Киев должны были взять за пару дней, это тоже действительно правда, потому что я прекрасно помню наши первые с ним разговоры, когда он сказал, что Зеленский сбежал, то есть повестка такая была. Им это сказали тоже первый или второй день, что все как будто бы идет успешно. И никто из них явно не рассчитывал сдерживаться там надолго. Jusqu'en avril, je filme le quotidien de Valentina. Elle est constamment suspendue aux appels téléphoniques d'Alexei. Une vie faite d'attente et de crainte. Этот ежедневник я завела еще в конце 2021 года. И так было ровно до февраля, потому что, начиная с 24-го, я оставляла только одну запись. Я не могу сказать, что мне от этого было легче, но я больше не могла ничего планировать, потому что вся моя жизнь сводилась к постоянному ожиданию звонков. Либо мне позвонят, скажут, что все в порядке, либо мне позвонят, скажут, что Миши больше нет, либо мне позвонят, скажут, что Миша ранен. Sur le front, petit à petit, sans jamais donner de détails, le point de vue d'Alexei sur ce conflit se radicalise. Что ты хочешь передать людям, которые однажды это увидят? Война это хуёво. Не
стремитесь никогда туда. Вот. Я, в принципе, сейчас скоро спорить. Un de mes amis me présente Yvan. Это, по-моему, Австро-Венгрия. Вот это, если не ошибаюсь. Comme beaucoup de jeunes de la région de Tver, il s'est engagé dans l'armée. Либо беспилотника, либо от ракеты, потому что керамик. Может, от ракеты там сделать. Il accepte d'être filmé tout en sachant que nous ne partageons pas les mêmes opinions politiques. Intuitivement, je sens que c'est une bonne personne. Il a juste une expérience de vie différente de la mienne, ayant grandi dans une famille aux valeurs conservatrices. Il est en confiance et parle ouvertement. La seule condition est de masquer son visage. Pour les soldats, dire la vérité sur le conflit, c'est risquer la prison, ou même pire. Что-то интересно с самого начала, если то, это было жопа. Нам сказали, что ничего не будет, конечно же, все как всегда. В начале февраля это было. Числа, наверное, ну вот с 15 по 20, я точно не помню. Нам дали трафареты, рисовали буковки наши и начали передислоцироваться километров за 300 или 400 ночью, но на марш вышли в другое место. Ну и 24 февраля, точнее 23 февраля нас все поздравили с Днем Защитника Отечества и, ну, дали, в общем, задачу вводные, во сколько начинаем работать. Вначале вообще еще ничего не понимаешь, как оно все происходит. То есть 3 суток непрерывной работы, смена позиций. Потом потихонечку понимаешь, начинаешь понимать, что происходит. Но уже как такового страха-то и не было. Просто, ну, вот наша работа такая. Как мы выбрали эту профессию, мы должны как бы соответствовать ей. И если, когда обстрел начинается, ты хотя бы слышишь. Когда стрельба начинается, ты слышишь, но еще и видишь. Ты не успеваешь среагировать. А дрон, ты его слышишь в последний момент, грубо говоря. Вот он летит, ты его издалека не увидишь, потому что он маленький. Беспилотник ты не видишь, потому что он высоко. Война или спецоперация? Ну, тут как назовешь уже. Тут кто-то называет война, кто-то спецоперация. Но суть это не меняет. Все одинаково происходит, что на войне, что на спецоперации. Это просто название такое, вот и все. Je réalise que la plupart des habitants de ma région soutiennent Poutine et l'opération spéciale. Je dois absolument éviter d'exprimer mes opinions si je veux pouvoir continuer à filmer sans être inquiété par les autorités. La propagande est omniprésente dans les médias. Elle est également relayée par les autorités locales. Сегодня Вышний Волочек встал в колонну, чтобы поддержать нашего президента, чтобы поддержать наших мальчишек, которые сейчас там, на Украине. Мы пришли для того, чтобы показать, что мы вместе, что мы едины, что мы никогда не отдадим наши национальные ценности. Maria est la mère d'Ivan. Elle est née en Ukraine, quand celle-ci faisait encore partie de l'Union soviétique. Comme beaucoup de Russes, elle est une partisane de la ligne dure, qui soutient la guerre et le président Poutine. Je ne suis pas certaine que Maria ait bien saisi ma véritable position sur le conflit avec l'Ukraine. C'est comme si j'étais face à Poutine, mais au féminin.
Un pur produit de la propagande du Kremlin. Malgré tout, elle est en confiance devant ma caméra, tout comme son fils. Je peux lui poser des questions directes, parfois même un peu provocatrices. Мы ведь не с Украиной воюем. Мы воюем со всем миром. Даже не то, что воюем в оппозиции. Ну, может быть, не совсем. В Западной Европе точно. И мы их раздражаем. А все, что раздражает, их хочется уничтожить. Ну, здесь вопрос. Я считаю, что в данном случае это наша защита. Le jour de la victoire occupe une place primordiale dans l'imaginaire collectif russe. C'est la célébration de notre victoire contre les nazis pendant la fameuse Grande Guerre patriotique, au cours de laquelle 20 millions de soviétiques sont morts. Dans le contexte actuel, je suis curieuse de voir si ce 9 mai 2022 sera célébré différemment des années précédentes. Traditionnellement, le point d'orgue de cette journée, c'est la marche du Régiment des Immortels. Pour participer au cortège, on imprime une photo de son parent tombé au champ d'honneur ou qui a combattu pendant la Grande Guerre patriotique et on l'accroche à un bâton. Plus jeune, j'ai moi-même pris part à cette journée, avec le portrait de mon arrière-grand-mère. Elle avait réussi à survivre et à s'échapper du fameux siège de Leningrad. Un souvenir d'enfance me revient ce jour-là. Elle terminait toujours son repas jusqu'à la dernière miette, jusqu'au moindre grain de pain sur la table. Grâce à elle, je sais que la guerre, c'est la peur, la faim et la mort. Ce 9 mai, les lettres Z et V sont partout omniprésentes. Pourtant, on ne connaît pas vraiment leur signification exacte. Ces lettres, apparues au début de l'invasion de l'Ukraine, sont souvent associées au ruban de Saint-Georges, orange et noir, qui symbolise la victoire contre l'Allemagne nazie. Ces symboles du passé et du présent sont associés de manière à former un étrange amalgame. Une sorte de réalité parallèle au service de la propagande du régime. Cette journée singulière se termine par un immense feu d'artifice dans le ciel de Saint-Pétersbourg. J'ai des frissons dans le dos. Pour moi, ces détonations me rappellent trop les bombardements en Ukraine. De retour dans la région de Tver, je retrouve Boris, le deuxième fils de Maria. Это вот такой примерно снаряд, ну где-то да, полностью набитый вот такими шрапнельками. Il me demande lui aussi de cacher son visage et son identité. Il avait un emploi correct, mais a décidé de s'engager pour rejoindre son frère qui était déjà sur le front. Il a des origines ukrainiennes du Donbass et il considère qu'il est de son devoir de se battre pour sa patrie. Critique sur la façon dont l'opération spéciale est conduite, Boris continue cependant à croire en la renaissance de la Grande Russie. Владимир Владимирович набрался храбрости, наверное, и рванул туда, посмотреть просто, ради интереса. Он бы понял, в какой, мягко говоря, жопе мы находимся. Точнее, военнослужащие, находящиеся там. Наверное, докладывают, что все шикарно, по факту нет. Также и с армейским снаряжением, вооружением докладывают, что все шикарно. По факту получается, что люди вот сидят без бронежилетов и касок, например. Или без патронов. Ну, патронов там в избытке можно найти. Ну, без снаряда. Вот. Поэтому я считаю, что у нас в верхах не именно президент, а вот что пониже. Командиры там, они доводят неполную информацию просто. Вот эта расхожая фраза про Сталинград.
Я считаю, что у Путина, к сожалению, нет своей хорошей команды. И он воюет на два фронта пожизненно. Это фронт внешний, фронт внутренний. Потому что сейчас ты это потом еще вырезать будешь, я подозреваю. Потому что сейчас страной правят олигархи, интересы которых не в стране, а в зарабатывании денег для себя и для, ну, то, что называется глобалистов. Да? То есть правительство у нас, ну, я всегда говорю, дайте мне хороший гранатомет, пустите меня пострелять туда. Поэтому все равно, да, скорее всего, поменяется форма правления. На какую, сложно сказать. И вряд ли она повторит четкость эту историю. И вряд ли у нас возникнет монархия в чистом виде. Но какая-то железная рука нужна по-любому. Pour moi, comme pour la plupart des gens qui sont critiques à l'égard du gouvernement, il est évident que la dénazification de l'Ukraine n'est pas la véritable cause de la guerre. La volonté principale de Poutine est la reconstruction de la gloire passée de l'URSS et de l'Empire. Poutine se voit comme le tsar et le père de la nation. Beaucoup de Russes soutiennent Poutine parce qu'il fait renaître leur fierté. Il incarne à leurs yeux le retour de la grande Russie d'autrefois. La propagande télévisée déploie tous ses efforts pour faire croire aux gens ordinaires que les pays occidentaux veulent la fin de la Russie. L'opération spéciale serait la réponse à cette menace. La télévision diffuse l'image d'une Europe qui n'a plus rien à manger et qui ne peut pas se chauffer sans le gaz russe. Dès le début de la guerre, j'ai voulu faire un décompte du nombre de soldats de ma région morts sur le front. J'ai vite compris qu'il serait impossible d'avoir des chiffres fiables, car le nombre de victimes ne cesse d'augmenter. Le jeune Nikita a été tué par un drone. Il avait 32 ans. Il a laissé derrière lui sa mère et sa sœur Arina, seules dans leur profond chagrin. J'ai appris la mort de Nikita par un de ses amis. Il m'a dit qu'Arina accepterait certainement de raconter son histoire devant ma caméra. И 3 января утром он выходит к матери и выходит и говорит, ну, все. Мама на него смотрит, говорит, ну, что все? Он говорит, я, говорит, поехал воевать. Это было 17 мая. Время 10 утра, мне звонит мама в истерике. Я не понимаю, она ревет настолько в трубку, что я не понимаю, что она говорит. Но когда она мне сказала, что мне позвонили с военкомата, я в тот момент сразу поняла, что с военкомата хороших вестей не принесут. Просто так они звонить не будут. И сначала я не поняла даже. Ну, у меня не было слез. Они там все плачут, а у меня нет слез, потому что я не верила. Ну, я думаю, нет, не может быть. Ну, просто не может быть. Думаю, мой Никита, который всегда смотрел, всегда был осторожен в этом плане, он не мог погибнуть. Вот сколько времени вот уже прошло, сейчас вот скоро будет уже полгода, я до сих пор не верю, я до сих пор жду звонка. Я даже не удалила с ним последний диалог в WhatsApp, когда одна галочка. Не удалила. Не могу, у меня рука даже не поднимается. Это хороший. Я, наверное, рада, только одному, что я точно знаю, что он не мучился. Он не успел даже понять, что произошло. Он не умирал в каких-то страшных муках, нет. Просто вот одним разом и все.
C'est l'été. Les autorités locales organisent un rassemblement en hommage à Nikita, célébré comme un héros national tombé au combat. Une fois de plus, la propagande récupère la souffrance des gens pour justifier la politique de Moscou. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин объявил о начале специальной военной операции в связи с ситуацией в Донбассе и в целях обеспечения национальной безопасности России. Российские военные ведут себя как настоящие герои во время спецоперации в Донбассе. 2022 года мы открываем мемориальную доску в честь нашего земляка Никиты Спиридонова, награжденного орденом мужества. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. И вот этот памятный знак, памятная доска, она будет находиться как раз напротив флага, нашего флага, который должен гордо и почетно развиваться над нашей землей, над нашими людьми. Cette guerre me fait penser à celle du Moyen-Âge, où des frères de sang s'entretuaient pour le trône. À cause de la guerre déclenchée par Poutine, les Ukrainiens ne pourront plus jamais considérer les Russes comme des frères. Qu'en est-il des Russes? Qu'éprouvent-ils en attaquant le pays voisin où vivent parfois des proches ou même des membres de leur famille? Сама спецоперация, она проводится против таких же, по сути, славян. Что там русские, по сути, сидят, что мы русские, да? И большую роль это играет в том, что у этих всех одинаковые инициативы. Все до последнего стоят, все до последнего сражаются, все до последнего бьются. Поэтому это все, конечно, очень, как сказать, затрудняет продвижение и освобождение территорий. Мы, вроде братский народ, должны дружить друг с другом. А по факту мы воюем. Чего, что неправильно, отцов совсем. Вот. Почему человек должен отнимать жизнь у другого человека? За какие цели? Ради чего? Ради каких-то... Только потому, что какой-то вышестоящий чувак сказал, так надо сделать, и все, и вы идите делайте, у тебя что, нету собственного я? Или ты как овца в стаде? Сказали, значит, погнали. С тобой я готов был бежать на край света. Je retourne voir mon amie Valentina. Nous sommes en avril. Je remarque l'angoisse dans ses yeux. Son regard a changé. Le régime russe ne parvient pas à contrôler les informations qui circulent sur les réseaux sociaux. Le récit des horreurs et des crimes de guerre commis par les troupes russes parvient jusqu'aux familles des soldats. Я прекрасно понимала, что он, скорее всего, не вернется таким человеком, каким я его знала. Я не знала, что он там будет делать, но понимала, что ничего хорошего точно. И я немного не понимала, как это все
будет происходить. Дальнейшие действия я не оправдываю. Если вдруг выяснится, что он причастен ко всему этому ужасу, скорее всего, что-то пойдет не так в наших отношениях, скажем так. Соответственно, понимая его характер, я могу понять, что он не станет трогать там, безоружного человека, если говорить про события, которые происходили в Буче и так далее. Поэтому с этой стороны неспокойно. Но если вдруг выяснится, что он как-то причастен, значит, я очень сильно ошиблась в человеке. А вот эти новости про Бучу, они совпадали с его временем пребывания? Нет, все новости появились уже после того, как он вышел. А Миша что-нибудь рассказывал про Бучу? Потом, да. Вначале нет. О том, что он, в принципе, находился недалеко от Бучи, я узнала, когда посмотрела расследование важных историй и обнаружила там его сослуживца. И после этого я начала задавать ему вопросы. Pour moi, le moment le plus terrible dans cette guerre a été d'apprendre par les médias indépendants les crimes commis par les troupes russes à Mariupol et Boutcha. Je n'arrive toujours pas à réaliser comment on peut abattre des civils non armés aux mains liées. Les autorités russes ont affirmé officiellement que le massacre de Boutcha était une fausse information, une fake news. Ils prétendent que les mains des cadavres bougeaient et qu'il s'agissait d'acteurs professionnels. Ceux qui s'expriment contre l'opinion officielle sont envoyés en prison. L'un de mes opposants politiques préférés, Ilya Yatchin, purge actuellement 9 ans de prison pour avoir soi-disant diffusé de fausses informations sur Boutcha. Ce que je suis en train de dire est également considéré comme un crime pénal dans mon pays. Je me sens très mal à l'aise quand je revois Alexei. Je ne peux pas m'empêcher de le questionner sur ce qu'il sait de Boutcha et surtout, s'il y a été lui-même. Чтобы массово так расстреливать невинных, я не знаю. Потому что, допустим, когда мы все вернулись, и те ребята, которые были в Буче, принимали непосредственное участие, вот, они рассказывали то, что все, им дали отмашку, типа, уезжаем отсюда. И у них одни мысли были уехать скорее. Alexei m'affirme ne pas avoir été à Boutcha et ne pas être impliqué dans ces crimes. Je le crois. Il a l'air complètement dépassé par l'idée qu'un massacre de pareille ampleur ait pu se produire. Je sens que je dois aussi questionner Boris sur ces massacres. Ну, на данный момент, то, что там вскрылось огромное захоронение в лесу. Ну, опять же, естественно, это, скорее всего, дело рук украинцев, опять же, в плане тактики запугивания. Но вот. это же просто сотни людей. То есть они убивали своих же? Да, и у них это, в принципе, неплохо так практикуется, потому что, например, даже со своими ранеными они долго не церемонятся, они их скорее на позициях как бы добивают. C'est un vrai choc pour moi d'entendre les propos de Boris. Je n'avais pas mesuré le pouvoir de la propagande. La guerre se poursuit toujours. Bien plus longtemps que le régime l'avait prévu. C'est l'été. Le manque de préparation et d'organisation de l'armée russe devient flagrant sans que les autorités ne l'admettent publiquement. Des généraux sont licenciés. Ici et là, des témoignages apparaissent. Les doutes sur le bien fondé de cette guerre grandissent. У нас были заявления, что мы готовы к Третьей мировой войне и так далее. По поводу ядерного оружия у меня тоже сейчас вопрос. Если у нас банально мин для минометов нету и зарядов для РСЗО, то какой вопрос о ядерном оружии? Я уже сомневаюсь, что у нас заявленное количество ядерного вооружения, честно говоря. Вот. Ну, не знаю, чем это закончится, но пока мы проигрываем. Честно говоря, проигрываем.
mois d'août, la mort de Mikhail Gorbatchev me donne l'impression qu'une page importante de l'histoire de la Russie se tourne. Ces funérailles symbolisent pour moi l'enterrement de l'idée de liberté dans mon pays. Je suis née en 1998, bien après que Gorbatchev ait été évincé du pouvoir. De ses accomplissements, je ne connais que les récits de ceux qui ont vécu cette époque de liberté et d'espoir. L'indépendance de l'Ukraine est l'un des changements issus de cette période. Contrairement à moi, beaucoup de Russes, y compris de mon âge, considèrent que c'était une énorme erreur. Je retourne de nouveau dans ma ville natale. C'est la fin de l'été. La guerre s'éternise. L'aide militaire occidentale permet aux forces ukrainiennes de reprendre des territoires. Я понимаю, почему ребята продвигаются там медленно. Потому что мирных жителей стараются живыми оставить, да? Потому что стараются как можно меньше, уничтожения произвести. Это я понимаю. Но так не делается. Почему не отрезаны железнодорожные ветки? Почему у нас вот только недавно в Белой Церкви долбанули? Белая Церковь – это 100 километров от Киева. Почему у нас разрешается, дают возможность польскому оружию проходить через Украину? Почему там не взорваны ветки? Comme dans de nombreuses régions reculées de Russie, l'armée est le principal employeur. Les soldats gagnent un meilleur salaire et ont généralement de bonnes conditions sociales. Avec l'invasion de l'Ukraine, ce qu'ils appellent leur travail a complètement changé. Mais la motivation financière reste centrale. Les familles des soldats morts au front reçoivent des indemnisations conséquentes. Je me demande si c'est pour éviter que les mères et les sœurs ne dénoncent les ravages de cette guerre. Как военкомат с нами 24/7, можем сказать. По какому-либо вопросу, по там льготам, не льготам, мы всегда звонили в военкомат. Каждому было интересно, сколько мать денег получила. У нее телефон разрывался. Что, тебе выплатили? Тебе выплатили? Сколько тебе выплатили? Сразу столько людей активизировалось. Марин, дай в долг. Марин, ты уж у нас миллионерша, дай в долг. И вот буквально где-то через неделю, через две, первый миллион, потом 5, и потом еще 6 с копейками. Она купила себе квартиру. Она много очень сделала. И я думаю, что Никита бы именно так бы поступил бы, он бы именно, наверное, этого и хотел бы. Le 21 septembre, dans son allocution, le président Poutine annonce la mobilisation de 300 000 soldats supplémentaires pour poursuivre son opération spéciale. Même si la décision était attendue, pour beaucoup de Russes, c'est un véritable choc. Когда объявили мобилизацию, у меня случилась истерика. Я сидела в этот момент дома, муж занимался своими делами, и когда я увидела вот это обращение Путина, меня затрясло настолько, что у меня муж полночи, мне кажется, наверное, не мог успокоить. Я рыдала, что я говорю, я тебя не отдам. Говорю, они меня уже отняли брата. Просто, еще одной гибели в своей семье, мне кажется, я правда не переживу, я сойду с ума. Я не смогу. Истребители F-16 американского производства, по словам Хекера, прибудут на Украину не раньше, чем через 2-3 года. Après 3 mois sur le front ukrainien,
le mari de Valentina est enfin de retour. Son contrat avec l'armée a pris fin. Ensemble, ils passent 4 mois paisibles à reconstruire leur vie de couple. Mais l'annonce de la mobilisation anéantit tous leurs projets. Я не хочу возвращаться в адовый адок, блядь. На задок и на передок. И на левый бок, и на правый бок. Да схуяли. Это он говорит? Это шо нахуй себе дружба? Какая нахуй дружба, блядь? На соседей напали, блядь, дебил ебаный. Дружба, блядь, у него народов в России. Сука, за что столько пацанов погибло? Хуй его знает. Нас призванными из запаса. Правильно сказали, именно из запаса. Это не какие-то люди, которых никогда не видели и не слышали ничего про... Чё ты плачешь? Не бывает частичной мобилизации, Миша. Определение, которое он дал, ты по-любому под них попадаешь. У тебя есть военные специальности, ты очень долго служил. Ты все это знаешь, и ты имеешь опыт военный. Да. Какая частичная мобилизация? Не обязательно. Чё ты плачешь? Да потому что, блядь, тебе никогда не везет. Да успокойся, я-то здесь сейчас. Сейчас. Ну, и буду здесь. Ты чё? Ничего он просто не сказал, что он уходит, блядь. Что он не вывозит, блядь, всю эту ситуацию. Понимаете, чуваки? Чё-то я переборщила со второй армией мира. Давайте по домам. Ничего. Что делать? Успокойся. Что все-таки Владимир Путин очень опасный человек. Что настроение в российском... Le 21 septembre, des manifestations ont lieu pour demander l'arrêt de la mobilisation. Les protestataires, peu nombreux, sont principalement des femmes qui ne veulent pas voir leurs fils et maris devenir de la chair à canon. Cette fois, je suis moins chanceuse. Je me fais arrêter. Avec l'aide d'un avocat, je réussis à échapper à une sanction. Mais depuis, je suis fichée comme activiste politique. Les personnes détenues avec moi ont reçu des amendes. Certaines ont été condamnées à 15 jours de détention. L'un des jeunes hommes arrêtés lors de cette manifestation a été conduit directement au bureau de recrutement pour se voir délivrer son ordre de mobilisation. Depuis le début de la guerre, près de 20 000 personnes ont été arrêtées en Russie lors de manifestations contre le conflit et la mobilisation. L'annonce de la mobilisation a un effet inattendu. Une partie des nouvelles recrues potentielles, mais aussi les soldats expérimentés, veulent à tout prix éviter d'être envoyés dans l'enfer ukrainien. Certains vont jusqu'à se casser un bras ou une jambe. Beaucoup choisissent de quitter la Russie.
Alexei décide de partir au Kazakhstan. Je le rejoins là-bas à la fin du mois de septembre. Tous les jours, il appelle Valentina au téléphone pour tenter de la rassurer. Очень хорошо, как у тебя дела? У меня все супер. И я тебя люблю, солнышко мое любимое. Comme Alexei, des centaines de milliers de Russes ont fui leur pays. Pour les soutiens de Poutine, ce sont des traîtres. Ils pensent qu'ils devraient être reconnus comme agents étrangers et interdits de revenir au pays. Против, но многие из них уже сбежали. И, честно говоря, мое мнение, слава богу, главное их обратно не пустить. Я жестокий человек. Je suis moi-même de confession orthodoxe. Mais j'ai du mal à comprendre comment l'Église officielle peut soutenir cette guerre. Le patriarche Kirill a dit dans un discours que contribuer à l'opération militaire efface tous les péchés. Ma confiance dans l'Église russe est ébranlée. Alexei partage lui aussi ce point de vue. В Бога я верю, но не верю в церковь нашу, нынешнюю. Вот. Потому что она не такая, какая должна быть на самом деле. Вот. Ну да, пацаны все так говорят, типа в Бога не верю, но когда опасная ситуация для жизни создается, то они в первую очередь начинают Богу молиться, вот, чтобы все было хорошо. А потом уже, когда эта ситуация проходит, вот, и они успокаиваются, они уже начинают дальше не верить. Вот. Честно говоря, что там творится, я не знаю. Ну, типа, как может Бог допустить такое? Что говорит нам церковь, это вообще полный пиздец. Un grand nombre de jeunes hommes de la région de Pskov a rejoint l'armée. Les cimetières ne peuvent pas vraiment cacher les innombrables tombes des soldats morts au combat. Le sujet est tabou. Filmer dans un cimetière peut être considéré comme un acte de provocation. К нам сейчас подошел мужчина, он довольно-таки дружелюбно обращался, и, правда, у него через все лицо шрам был. И он попросил очень не снимать парней военных, и он сказал, что они только что вернулись оттуда. Что ты чувствуешь сейчас, вот, когда ты увидела могилы с флагами? Мне не очень понятно. С одной стороны, мысль, слава богу, что Миша не здесь. С другой стороны, есть желание проходить между рядами, поискать знакомые фамилии. Я знаю, что там есть его сослуживцы, и мне бы хотелось передать ему, прибавился ли этот список или нет. L'Église orthodoxe impose le silence à ses popes sur le sujet de la guerre. Le prêtre refuse donc d'être filmé. Je l'interroge en caméra cachée. Жалко, мне тоже жалко. Знаете, сколько у меня уже здесь лежит, сколько у меня ребят, с которыми я общаюсь, которые оттуда. Ну, есть, которые возвращаются. Единственное, что могу сказать, те, кто там были с молитвой, они тут возвращаются. Те, кто были, ну, молитва это залог того, что ты вернешься. Un an a passé depuis que j'ai commencé à tourner ce film. La guerre fait rage en Ukraine. Les frères Ivan et Boris sont retournés au front. Arina se prépare à fêter son premier réveillon sans son frère bien-aimé. Maria persiste à croire que l'Ukraine appartient à la Russie.
Valentina et Alexei ne savent pas quand ils se reverront, car Alexei est toujours à l'étranger. Ma vie a également été bouleversée depuis février 2022. Après le dernier tournage, j'ai dû quitter la Russie pour assurer ma sécurité, celle de mes protagonistes et de mon film. Pour moi, c'est un grand saut dans l'inconnu. Beaucoup de mes amis ont fui pour échapper à la mobilisation. Nous sommes désormais dispersés à travers le monde. Ma ville natale, mes amis et ma famille me manquent à chaque instant. Je ne cesse de penser à l'absurdité de cette guerre et me pose cette éternelle question: que puis-je faire ?